701. Ну вот как-то так. Так, ребятки, берем приманочку, свежую, новую, ее и поставим. Кстати, ребят, всем привет! Сегодня у нас соревнования по спиннингу с берега. Погодка так себе, очень холодно, ветер, волна. Даже не знаю, получится здесь на мормышку половить или нет. Я собрал сегодня 2 комплекта на мормышку и 1 на микроджиг. Но я думаю, морма сегодня будет в любом случае в приоритете. Сейчас через несколько минут мы это узнаем, так это или нет, насколько моя тактика окажется выигрышной. На 1 спиннинг поставил мормышку 0,3 грамма. О, фрикциончик господин. А на второй 0,5 граммов. Так как ветер сильный, я даже не знаю, на какую оснастку лучше клевать-то будет. Осталось совсем чуть-чуть до старта. Скоро мы узнаем, какая здесь рыбка клюет. Мы будем надеяться на клев мормышечного окуня. Во всяком случае, я к нему готовился. Именно к этому мелкому мормышечному окушку. Ну что, будем пробовать. Старт. Опять. Сдувает, конечно, конкретно. Хо-хо-хо. Жалко, не полосатая. Сосед 2 плотвы поймал. Буквально с первых 3 забросов. Решил утяжелиться до 0,5. О. Опа, есть, ребята, есть. Вот что мне нужно было. Доставить приманочку на дно. И это нужно было утяжелиться. Есть, ребят. Офигеть. Вот это бонус, а. Вот это, блин, бонус. Вот это бонус, да? Такого бонуса можно очень-очень сильно возжелать, если у вас есть желание половить на таранку. Но если у вас есть желание участвовать в соревнованиях по ловле хищной рыбы, то это, конечно, вам не принесет результата. Здесь и окуня полно под берегом, должен он брать. Должен, но не обязан, да? Опа, есть, это кто-то. Блин, отвалился, сука. Хороший отвалился. Наверное, плотва опять долбасит, заколебала. Один окунь грамм на 30 есть. Может, на 40, и он уже как бы душу греет, конечно, но это не результат, я могу лучше. Ну что вы вешаете? Да, Фролов. Лень, Фролов. Еще. Ну, блин, хорошие, мелкие. Фролов. $325. Согласен. Первый пока. Сейчас, секунду. О, вот это вот да. Недолго он был первый. Ты иди сюда, Макс, посмотри. С собой что привезли? Да, с собой привезли. Вот, а это Big Fish. 705.
0. Угу. Погоду сказал, что пока он взвешивает. 438. Ну, 438, в принципе, неплохо, а? Блин, не снимал. Это что, первый номер. Вот мне всегда в этой зоне везет на какие-то хорошие, быстрые номера. Но смысла в них я особо не вижу. Куда вот мне сейчас идти с этим первым номером? Давайте, первый пошел. Первый пошел, а первый сегодня в этой зоне вхожу я. За все соревнования, которые у нас проводились, мной здесь не было поймано ни одного окуня. Кошмар. Стыдно, конечно. Но вот так. Ну, поехали. Хочу звонкую поклевку в руку, прям так дынц. Сейчас случилось кое-что необыкновенное. Я поймал окуня. До такого грамм, наверное, на 30, на 40. Нормального. Первый окунь пойманный с парапета. Нифига себе, блин. А жизнь-то налаживается. Ну что, ребят, один окушок. Как был у меня один, так один и остался. Ну, я, в общем-то, этому рад. Не люблю эту зону. Один вот попался, уже хорошо. Ну, сейчас посмотрим. Мне кажется, народ наловил. Я думаю, есть те, кто поймали очень много. 300 плюс, я думаю, поймали. Ага, в одном. Еще? Все. Ух ты. Golden Fish? 34. Ну что, ребят, зона А, третий тур. В зону вошел первым, встал на точечку. Московское время 14:46, ну, через 15 минут старт. Погодка вроде бы улучшается. А так уже сегодня дождь несколько раз опускался, град. Минуту до старта. В этой зоне хочу начать с микроджигового комплекта. Посмотрим, что получится. Отлично, да, поехали. А у нас тут такой порыв ветра, что просто капец. Ох ты, шиёк. Дождались. Это что потише было. Ребята, вы видели? Вот это бонус, блин. Давай, весь кусочек в ведро. Так не кладут, я хочу. Ох, ребята, ну это кайф. Таких бы кабанцов еще парочку. Это был бы кайф. 7. Да. Камера разрядилась, поэтому снимаю на телефон. Овеса, да? $223. 223. Что, мальчишки, девчонки, хочется вам сказать огромное спасибо за такую нелегкую погоду, вернее, вообще не погоду. Мы продолжали сражаться и дошли до финиша. Конечно, не многие некоторые уехали, а некоторые вообще не вышли на второй тур. Но это бывает со всеми. Истинные спортсмены сейчас стоят в строю, я так.
За бережное отношение к природе. Улов суммарный 42 грамма. Выйти из строя. Вот он. Скромность, ребята, украшает. 42 грамма приманок. Он старался сегодня не ловить. Сколько рыбы поймал, столько приманок. За самую крупную рыбу достается вот это, документ этот достается Колгатову. Он не понял, что Он на этом плавал. Фиш, ёпты. Ничего себе. А что ж ты скромный, ты там где-то был, А ты а? где-то в стороне стоял. Тут тебя призы ждут. Ладно, переходим к официальному зачету. Начинаем с личного. Деревянный, 4-й, Федорец. Третье место. Оторвалось от 4-го на 0,5 балла. Третье место. Улов вес 538 грамм. Сумма баллов 16. Степаненко, Джек Тим Воронеж 2. Воронеж прорвался таки, ребята! Серебро с отрывом тоже в полбалла. Но с уловом 606 грамм забирает Нестратов, команда «Славяне». И, наконец, человек, который нальет целый литр коньяка в этот кубок. 8 баллов у него, ребята, это там почти 8 отрыв. Общий улов, кило 180 грамм. Демин, команда «Оптимисты». Пол-литра сюда не влезет. Но 250 войдет. Так, плавно перетекаем к командному зачету, самому интересному. Деревянный, 167 баллов, кило 500. 4-е место. Оптимисты. Демин, Аникин, Страшко. Оптимисты! Призовые оторвались от претендентов на целых 50 баллов. Это очень большой отрыв. 118,5. Общий улов. Блин, ну не щук. 1 килограмм 237 грамм. Блин, команда Терекон. Донецк. Камащенко. Серебро. Забирает команда. Общей суммы баллов 112. С уловом 1 килограмм 696 грамм. Ё-моё. Клевое место Crazy Fish. Которая будет втроем пить из одного кубка ровно по 50 грамм, если я не ошибся. 109 сумма баллов. На 3 балла отрыв. Общий улов, правда, при этом 963. Ну ничего не поделаешь, так вот тут бывает. Crazy Fish. В составе Петров, Корсаков и Земляник. Ребят, я закончил официальную часть, но у нас есть еще один момент. На нашем соревновании, несмотря на такое количество мужчин, все-таки была одна девушка. Спортсменка, комсомолка, красавица просто, да? Субботина, выйти из строя. А девушки? Ну, вроде все такое сделали, да? Спортсменов наградили, призеров тоже наградили призами, аплодисментами. Вопросы к судейской коллегии есть? Спасибо! Прошу наградить их аплодисментами. Ну и напоследок, глава секции спиннинга с берега Петров Павел Юрьевич скажет вам какое-нибудь напутствующее слово. Всем спасибо, что приехали. Огромное количество людей, не ожидал никто. Я думаю, всем понравилось мероприятие, погода, организация. Я думаю, все довольны. Ну все, до новых встреч. Все круто, спасибо. 29 мая у нас еще один Павел берег. Юрьевич, спасибо, блин.
Все, всем Пойдем. спасибо, ребятки.